почему так? А может, просто не люблю? Я слышу в нем печальный голос, и предвещает он беду. Сейчас всех сдую и раздую, и разнесу весь белый свет. Покоя нет, да и не будет, я дул и буду сотни лет. И чтобы в жизни не случилось, я не затихну никогда. Не страшен мне мороз и слякоть, задую всех и навсегда. Раздую я пожара пламя, усилю ветром шум дождя. И снегопада я устрою, метель могучую шутя.